Из сборника «Прекрасная Бенгалия» Джибананда Даш. Ты уехать, знаю, хочешь в дальнюю страну, но в Бенгалии остаться только б я хотел, чтобы видеть, как под солнцем в сотнях ярких стрел лист трепещет, отражая бликов желтизну, и чтоб зяблика увидеть, как его крыло на рассвете станет сразу нежно-золотым, из коричневого только лишь туманов дым весь рассеется, и в небе станет так светло. Ноги птички не сокроет свет их полумрак. Здесь под кронами деревьев замелькают вдруг желтизной своей их белой обрамляет пух. И, как радости безмерной, самый верный знак, огласит она своею песней тихий лес, счастье мне вливая в сердце, как доволен я. Ну а дальше, как же много здесь еще чудес? И зачем нам, если честно, в дальние края? Вот слониха созывает криками детей, трубный голос ее в дымке утренний звучит, как бы говоря: идите в озеро скорей. Вот в воде они застыли, о, прекрасный вид! Тут же цапля, словно в сказке, заросли кругом, тихо ногу опускает в воду вновь она, и идет, идет, и в бликах все горит огнем. Шаг другой вдали она там, вот чуть-чуть видна. Что бы ни случилось в горе, вспомнить я смогу все, что видел этим утром здесь, на берегу.